Рада приветствовать вас, дорогие друзья! Вы на канале Аленушкина Тару. И сегодня мы будем смотреть традиционный расклад. Стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает. Что было, что будет и чем сердце успокоится. Сроки загадывайте сами, а мы начинаем. Мы будем смотреть на колодах 78 дверей и колода позолоченная Таро. Сначала мы посмотрим сигнификацию, то есть в каких энергиях вы сейчас находитесь и как вашу энергию считывают карты Таро. Этот расклад мы сделаем на колоде 78 дверей. А я напоминаю, что по традиции вы можете поддержать этот расклад лайком, комментарием, донатом, поделиться этим видео со своими знакомыми в других социальных сетях или подписаться на канал. Кто же вы человек, который смотрит этот канал? Вышла самая счастливая карта в колоде. Десятка кубков– это полнота счастья, полнота радости, полнота счастья. То есть к вам в жизнь пришло наполнение. Вы сейчас, наверное, замечаете, что маленькими ручейками в вашу жизнь стекается радость. Вас радует то одно, то другое. Возможно, вас радует богатство, потому что это карта и радости, и богатства. То есть, если присмотреться ближе, то вы видите, как вокруг людей скапливается большое количество положительных эмоций. И это и слава, и известность, и процветание, и наполнение. То есть все самое лучшее идет к вам в жизнь. Вы достигли какого-то целостного состояния. Это целостное состояние и в семье, то есть это карта и свадьбы, и благополучия, и радости, и счастья, потому что вот карта наполнения. Вы сейчас в силе. Вы сейчас в силе, и эта сила, она внутри вас, и вы эту силу научились использовать. Да, вы эту силу не показываете, возможно, окружающим, но ее и показывать не надо, это и так. Ощущается, что вы очень сильный человек, и вы общаться будете только с тем, с кем считаете нужным. Вы человек очень мужественный, и вы это мужество, как бы силу духа, как бы вы ее укрепляете. И у вас начинается период получения подарков от Вселенной. То есть новое что-то, видите, у вас появляется новая идея. Возможно, вы становитесь волшебником, да? Но вот здесь мужчина стоит перед дверью и говорит: «Сим-Сим, откройся». И открывается целая комната с драгоценностями. То есть у вас сейчас есть очень ценные идеи, ценные начинания и возможность действовать. Все, что вы сейчас делаете, это во благо. Но у вас еще есть сомнения. Сомнения и воспоминания о прошлом. Предчувствие. То есть вы человек очень чувствительный. И, возможно, чувства у вас разные. Особенно обостряется эта чувствительность ночью или на полную луну. Также по этой карте может присутствовать и магическое влияние. То есть, возможно, на ком-то из вас долгое время было магическое влияние. Вот. Но сейчас, да, это влияние было от короля жезлов. То есть человек, мужчина, какой-то друг, ваш товарищ, хороший специалист в каком-то деле, да, он обладает способностями. У него ясная голова, расчетливый ум. Человек вышел родом из народа, как говорится. Возможно, он житель был небольшого населенного пункта и смог продвинуться, да. Ну и вот здесь вот часы изображены. То есть длительное время вы можете быть уже с ним знакомы, с этим человеком. Этот человек всегда хотел вас поддержать. Он хотел вас поддержать, но он хотел, наверное, чего-то большего от вас. Если вы мужчина, то это вы. Человек, который добился многого, выйдя родом, как говорится, из простого общества. Ваши достижения сейчас видны далеко. То есть вы как маяк для людей. Люди идут на ваш свет, на ваш огонь.
на вашу такую активную жизненную позицию. Также здесь просматривается женщина постарше, возможно, вдова. Женщина, которая, ну, возможно, это вы, если вы женщина. Женщина, которая уже разуверилась в любви, занимается каким-то делом, деловая такая женщина. Эта женщина привыкла сейчас использовать окружающих в своих целях. Вот. Также, возможно, видите еще одно предупреждение о магии. То есть, возможно, магическое влияние на вас осуществлялось через вот такую женщину постарше, одинокую. Женщина не хотела вам добра. Но сейчас, как говорится, справедливость восторжествовала. То есть они могли влиять на вашу рабочую сферу, но и на сферу отношений. Или через сферу отношений на вашу рабочую сферу. То есть вы об этом ничего не знаете. Люди подло могли как-то поступать, пользоваться вашими идеями. И не только идеями, но и э, ну, как-то вас подставлять. Вот. И сейчас справедливость должна восторжествовать. То есть здесь показана женщина-императрица. Императрица – это человек, который мягко управляет окружающим миром. Вы все контролируете, вы все про всех знаете, вы всем, кому считаете нужным, помогаете. У вас хватит добра, изобилия для того, чтобы помочь многим. Вы заботливая мама или отец, потому что по этой карте проходит как мужская, так и женская энергия. Вот, человек очень талантливый, который сам себя развивает. Для некоторых по этой карте беременность проходит. У вас большие возможности. Вы обладаете властью, уважением, почетом, силой. Вот. Дальше идет карта хорошего здоровья и ваших детей. То есть, скорее всего, что с детками у вас очень хорошие отношения. И вот сейчас просветляется какая-то тайна. То есть мы видели, что в вашей жизни присутствует тайна, сейчас она будет явной. Эта тайна становится явной. По карте Солнца возле вас может находиться активный молодой человек. То есть это может быть новорожденный младенец, двойня или уже сын взрослый. Человек, который может решить многие проблемы и задачи, которые стоят перед вами. То есть этот человек активно вам помогает. Сейчас в вашей жизни появляется больше света, надежды, и они реализуются. Также по этой карте может проявляться активный мужчина, который действительно может составить вам пару. Ну, вы как бы оживаете, у вас появляется больше возможностей любить себя. И вот от того, что вы наконец-то поняли, что главное в жизни это полюбить себя, возможно, у вас открывается дар ясновидения, может такое быть. И также вы благодаря этому можете заработать большие деньги. Или заработать, или каким-то образом притянуть в свою жизнь. То есть по карте Туза Пентаклей в вашей жизни появляются возможности сейчас приблизиться к своей мечте, вот, заработать денег, исцелиться, стать долговечным человеком, то есть продлить годы своей жизни благодаря тому, что вы находитесь, вот, себя любите в первую очередь, заботитесь о себе, находитесь в изобилии и достатке. И вообще в вашу жизнь может прийти любовь. Любовь, дружба, вот. И ключи в ваших руках говорит о том, что вы можете открыть в себе какие-то способности, возможности или открыть те двери, которые принесут вам счастье. Но не надо спешить, потому что эта карта неспешная. То есть счастье будет к вам приходить потихоньку, постепенно. Это только начало. То есть это начало того периода, когда к вам идут ценные знания, какие-то ценности вообще у вас появляются в жизни, то, что для вас ценно, важно, и то, что ценно, важно не только для вас, но и для окружающего мира. То есть вы человек такой цельный, человек, который достоин хорошего партнера, и этот партнер может находиться возле вас долгое время, потому что вы человек, который излучает свет
и с вами приятно, с вами, ну, вас хочется любить. Вы притягиваете окружающих на свою вот эту внутреннюю чистоту, доброту, радость, довольство, достаток. То есть это то, что привлекает людей, и они по вам видят, что, ну, так жить хорошо, и им тоже хочется брать с вас пример. Ну, вот такая у нас получилась сигнификация, замечательная. Вы входите в хороший период своей жизни. А мы переходим к основному раскладу. Если вы себя узнали, значит, этот расклад лично для вас. А мы будем смотреть, что же вам стучит, гремит, кто или что вам дверь открывает, на порог ступает, кто или что вас побеспокоит, и кто или что вас успокоит. Стучит. А стучит исцеление. Вы выздоравливаете, и у вас есть выбор. То есть выбор за вами. Вы выбираете лучшую дорогу, лучший путь. У вас есть два направления развития. И вы сейчас действительно выбираете, в каком направлении вам пойти. Вы уже движетесь в этом направлении, но пока что в одиночку. Вы точно знаете, что у вас есть внутренний свет, свет внутри вас. У вас есть жизненный опыт, но также у вас есть и враги. И вы этих врагов сейчас ясно увидите. Благодаря своей мудрости вы увидите те привязки, зависимости, которые есть в вашей жизни. Все, что мешает вам и что забирает ваш ресурс. То есть есть ситуации, в которых вы застряли. Вы о них думаете и туда направляете свою энергию. Самые сильные потери у нас идут через наши мысли. То есть для того, чтобы эту мысль возродить в своем мозгу, как говорится, организм тратит большое количество энергии. Поэтому у вас идет большая колоссальная потеря энергии через то, что вы много думаете. То есть ситуация, вы видите окружающий мир как бы неправильно сейчас. И вот мы разбираем, что вам стучит. Вам стучит дорога и неправильное восприятие мира. То есть вы можете сейчас неправильно думать, неправильно делать, но вам стучит ситуация вот в одиночестве, восстановление вот этого ресурса, который вы теряете. Для этого надо вам, ну вот, повернуться, видите, встать на ноги, потому что сейчас вы находитесь в состоянии подвешенном. Вот, вы не знаете, что будет дальше. Стучит вам состояние мага, когда вы будете знать, что вам нужно делать, когда вы сконцентрируетесь на чем-то, направите свое внимание на самое главное, когда у вас хорошо будет работать вот эта верховная чакра, когда вы сможете концентрировать эту энергию, видите, при помощи рук, заряжать предметы даже сможете, кто-то из вас. То есть у вас очень сильные руки, руки наполненные энергией, силой, земли, огня, и у вас в жизни новое начало. То есть вы должны вот при помощи своих жизненных сил убрать из своей жизни вот эту бедность, духовную, бедность телесную. То есть как-то вы при помощи рук должны исцелиться. Вам стучит, видите, исцеление от бедности и выход в состояние принятия и любви к себе. Принятия себя и любви к себе. То есть вы научитесь вкладывать ресурс в себя и концентрировать ресурс вокруг себя. Ресурс– это внимание, время, деньги. Это все вы сможете направить на себя. Потому что если раньше вы это все разбрасывали, да, вот по этой карте, вы свои ресурсы направо, налево просто потеряли, и вот она бедность. Потому что если все разбросать и ничего не оставить себе, что может быть? То сейчас, наоборот, наступает время собирать камни. Время собирать камни– это значит концентрировать ресурс на себе,
фокус внимания направить на себя, развивать свои способности, свои умения, свои навыки, свою красоту, выздоравливать и защищать этот свой ресурс вы научитесь. Вы уже научились, я хочу сказать, но вы научитесь защищаться от конкурентов, от завистников, от людей, которые пришли сесть на ваше место, потому что ваше место удобное. Да, им нравится ваш двор, ваш дом, то место, где вы находитесь, и они с удовольствием приходят к вам в гости, чтобы насладиться этой аурой чистоты, порядка и достатка, которая царит вот там, где вы легко, там, где вы любовь, потому что вы такой человек, любвеобильный, самодостаточный, спокойный, уверенный в завтрашнем дне. Вы такой человек, и многие возомнили, что они могут быть такими же. Ну, давайте смотреть дальше. Что же вам гремит? А гремит завершение вот этого подготовительного периода в вашей жизни. Да, возможно, вы скажете, на этот период ушла вся жизнь. Не вся, но большая часть жизни завершается у некоторых, может быть. А у некоторых просто завершается вот этот подготовительный период к выходу на более ресурсный уровень жизни. То есть у вас появляется ресурс, вы получили вознаграждение. У вас появляется ресурс, у вас появляется возможность лучше взаимодействовать с этим миром. То есть к вам идет ресурс, гремит, он прямо стукает к вам в дверь. Откройте окна и двери, к вам стучат деньги. Ну и не только. Внимание людей, это все хорошие пожелания, это все, что вам в пользу, в прибыль. То есть вы принимаете это и становитесь ресурснее, лучше. Вы светитесь от своих возможностей и достижений. То есть стучит и гремит к вам император. И если вы мужчина, то это можете быть вы. Но это может быть также очень уважаемый человек, который многого в жизни достиг. Это человек мудрый, потому что в руках он держит свиток. Этот человек, за плечами которого города, видите, колокола, как говорится, ну, много чего. То есть человек, который привык жить дорого, богато, он контролирует окружающий мир, руководит им. Вот. И этот человек появляется в вашей жизни. Вот такой человек. Или это вы, если вы мужчина. То есть, если вы женщина, вы можете быть в энергиях вот девятки пентаклей. Это человека, у которого очень красивое тело. Да, или вы можете быть в энергиях вот королевы кубков, человека очень чувствительного, эмпата, человека, который добрый, любвеобильный, вот, всепроникающий. То есть вы можете с любым человеком найти общие точки соприкосновения и быть, ну, как бальзам на рану для любого, как говорится. Но императору тоже нужно раны залечивать, поэтому вот вы подходите, если вы женщина. А если вы мужчина, то такой человек, который будет вам очень нравиться есть. Потому что вода и огонь, как говорится, ну да, не всегда дружат. Но как врач, эта женщина будет очень хорошая для вас. То есть на время. Притушить немножечко ваши амбиции, притушить вашу гордыню, притушить немножечко вот это чересчур большую целеустремленность. И императоры иногда должны отдыхать. А чтобы огонь отдохнул, его нужно немножечко водичкой полить, и он подуспокоится. Потому что, ну, видите, гремит вам заработок. Вы будете работать с людьми. Ну, какая-то работа на пользу, скажем так, на пользу людям. И вы уже достаточно хорошо, крепенько стоите на ногах. То есть ту работу, которой вы занимаетесь, то дело, которым вы занимаетесь, это дело очень
уже вами хорошо изучено, и оно уже стабильно приносит доход. Пусть это еще не то, о чем вы мечтали, но, как бы сказать, так и есть. Дверь открывают вам родственники, открывают вам двери дети. И дети, и родственники, и воспоминания прошлого– это все, что у вас есть. Также воспоминания о каком-то короле мечей. То есть человек очень умный, решительный, холодный, расчетливый, возможно, который занимает или занимал начальственную должность. Это может быть ваш родственник, такой холодный, расчетливый. Человек, который работает с металлами, возможно, занимается перевозкой грузов на расстояние. Вот такой человек двери вам открывает. Возможно, этот человек занимается наукой, то есть что-то изучает. Это может быть юрист, правовед, человек, который ясно смотрит на жизнь и оценивает результаты своих действий. Вот такой человек. И двери вам открывает тройка жезлов. Это возможность работать и получать результат. То есть ваши действия э, будут иметь положительный результат. То есть вы сейчас находитесь в стадии построения какого-то дела, отношений, бизнес, возможно, какой-то. То есть во что-то вот вы вложили деньги и теперь ожидаете возвращения этих ресурсов. Также ситуация с деньгами, вот это вот, когда вы вложили и ожидаете. Вот ситуация ожидания, и вы ожидаете и нехорошего, не только хорошего, но и нехорошего. Ситуация ожидания подходит к завершению. В дело вмешиваются высшие силы. То есть вы получите скоро известие от какого-то человека, занимающего высокий пост. Вы получите известие о том, что ситуация подходит к завершению. Ситуация, связанная с задержкой ваших финансов. То есть сейчас в жизни вашей включается скорость достижения поставленных целей. Дверь открывает вам новая недвижимость, скорее всего. Приобретение новой недвижимости, это может случиться очень быстро. Это может быть подписание контракта, документов. Также по этой карте проходит официальный брак, когда вы с кем-то договариваетесь и подписываете этот договор. Договор– это стабильность на какое-то время, конечно. Это ситуация, когда вы сделали свой выбор и выбрали то, что для вас очень важно. На порог ступает ваша сила, то есть вот уверенность в завтрашнем дне. Вы эту силу держите в руках, то есть руки у вас очень сильные. Эта сила устрашает окружающих. Вот. На порог ступает вам разочарование в вашем партнере или в какой-то деятельности. То есть вы разочарованы, что все происходит не так, как бы вам хотелось. Вы вступили в ситуацию трансформации, перемен. То есть вот эта сила, которая вошла в вашу жизнь, она начала вас менять. Как вы почувствуете, что в вашу жизнь вошла сила? Вы начнете ощущать, что вас не устраивает та жизнь, которой вы живете. Да, может быть, вы живете и у вас всего, как вам кажется, в достатке, но это вас не устраивает.
Возможно, здесь будет расставание с партнером или потеря. Или вы начнете заново переживать потерю своего, как говорится, друга какого-то, да? То есть вы по этому поводу начнете переживать. То есть вот эта ситуация турбулентности, когда вот эта сила входит, и она ищет выход из вашего организма, ищет, где ей там, что нужно поменять в вашем теле, в вашем восприятии этого мира. И вот эта ситуация для чего вам дана? Для того, чтобы вот найти это место, сила найдет в вас. И это место будет связано с партнерскими отношениями. Кто-то найдет настоящего друга, а кто-то настоящую искреннюю любовь. Когда, видите, люди глаза в глаза смотрят. Но вы также опасаетесь, что в этой ситуации может быть какой-то обман. То есть, скорее всего, что у вас в вашей жизни была ситуация, когда вы были обмануты в личной жизни или преданы, когда кто-то наглым образом взял ваше и ушел, не сказав ничего. Это вот, видите, бывший ваш любимый человек так поступил. Поэтому сейчас при появлении любви вы будете подозревать и сомневаться, что новый человек может быть как старый, как тот, который у вас был. Но дело в том, что у вас, видите, будет выбор. На порог вам вступает два человека, бывший и новый. Новый – это совсем человек другой формации. То есть он настолько уверен в себе, настолько он привык уже свободно жить. То есть этот человек, у которого свободный выбор, потому что у него нет проблем с ресурсами. Вот. Если у предыдущего, скорее всего, были одни чувства и были проблемы с ресурсами, то также у предыдущего могли быть проблемы с напитками, с алкогольными, возможно, да, то к вам в жизнь приходит человек уверенный в себе, человек, который спокоен за свое будущее. Да, он может прожить и сам. У него есть свобода выбора, но он может и выбрать для себя спутника жизни на долгие годы, да. И он выбирает вас, если вы женщина. То есть он выбирает тайную жрицу, женщину, которая украсит его как день. Днем она не будет мешать зарабатывать этому человеку деньги, заниматься своими любимыми делами, так как у нее свои есть дела. А ночью это будет, ну вот, подарок для этого человека. То есть если вы мужчина, то в вашу жизнь входит тайная женщина. То есть она поначалу не захочет светиться. Она не захочет, чтобы вы представляли ее обществу. Она будет к вам присматриваться, она будет осторожничать. Потому что вот обман уже был в ее жизни. То есть она уже научена, что не все люди приходят в ее жизнь с хорошим, что есть люди, которые могут обмануть и обидеть. А она уже знает, как себя защитить. То есть она будет осторожно входить в вашу жизнь. Или вы будете осторожно приручать эту тайную женщину, если вы мужчина. Что вас побеспокоит? Ну, побеспокоят вас процессы справедливости. То есть вы захотите, чтобы в каком-то деле, это может быть дело, связанное с сдачей экзаменов, с переходом на какой-то более высокий уровень, чтобы в этом деле было все по справедливости. Вас побеспокоит, скорее всего, оформление каких-то документов, сдача экзаменов. Также может побеспокоить какой-то праздник. То есть вот в ближайший праздник к вам придут какие-то новости, известия. То есть какое-то дело ваших рук в ближайший праздник, оно принесет вам доход.
Возможно, действительно какое-то дружеское общение. Если это дружеское общение с человеком противоположного пола, то вы можете даже остаться с этим человеком наедине. Тогда велика вероятность беременности этого человека, то есть это может вас побеспокоить. А если вы будете просто в компании коллег, родных людей или в коллективе людей, с которыми вы будете встречать этот праздник, то вас может побеспокоить состояние зависти. То есть кто-то из этого коллектива, даже если это родной человек, он может к вам испытывать как бы состояние зависти, завидовать вашему труду, вашим золотым рукам, вашим вот этим знаниям, возможностям, способностям, да, и это могут быть родственники. Но здесь показана женщина, женщина королева жезлов, огненная такая женщина, которая вхожа в ваш круг и которая сама хочет быть лучше других. И эта зависть, она как бы ее открыто не будет показывать, хотя внутри нее будет целый вулкан страстей. То есть эта женщина хочет быть лучше всех. Она будет как-то с вами совершать энергообмен. То есть что-то она захочет вам дать, что-то у вас взять. Или она считает, что вы ей что-то должны. Возможно, раньше она вам что-то давала. То есть вот эта женщина захочет с вами совершить поездку, проходку какую-то. Для некоторых это даже поездка за границу. Но помните, что внутри этой женщины вулкан. Вулкан страстей. Что вас успокоит? А успокоит вас новый путь, новая дорога. Возможно, ребенок. Для кого-то это новорожденный ребенок. Возможность родить и выносить ребенка. А для кого-то это начало новой, легкой дороги в жизни. То есть у вас может быть какой-то внутренний конфликт. Внутренний конфликт по поводу всего нового. Вы можете протестовать, не принимать все новое. И это для вас очень как бы большая проблема. То есть вы боитесь всего нового. Вы боитесь, и это проблема. Хотя вы об этом новом и мечтаете. И в вашей жизни могут наступить перемены. Ну, во-первых, вы можете где-то отдохнуть. Ну, вот просто отдохнуть. Скорее всего, вы мечтаете. Но также вы мечтаете и об активной фазе вашей жизни. То есть у вас много работы, много задач перед вами стоит. Вы также мечтаете быть и активным человеком. И в вашей жизни скоро все прояснится. То есть вы поймете, как вам нужно себя вести, как вам нужно строить свою жизнь. Для кого-то по этой карте исцеление наступает. Для кого-то по этой карте наступает общение с ярким солнечным человеком, который может как решить все ваши проблемы, так и, ну, как согреть, так и огреть. Вот, потому что человек немножечко эгоист. Вы можете быть разочарованы в общении с этим человеком. Вы будете чувствовать давление на себя, что для вас неприемлемо. Также в результате влияния каких-то внешних сил на вас. Но это могут быть природные какие-то воздействия по воздуху или просто воздействия по воздуху. Вы можете чувствовать недомогание. Обратите внимание на сердце. Также, но вот из-за этих неблагоприятных влияний вы можете получить какие-то деньги. Это могут быть одноразовые деньги, одноразовый платеж или наследство.
и состояние умеренности, то есть когда вы какое-то время сможете найти вот эту золотую середину и будете спокойно наблюдать за развитием ситуации дальше. То есть вот что-то случилось такое тяжелое, да, получили финансы и живем дальше умеренно. То есть бережем эти деньги, не расходуем их направо и налево, а вот бережем и продолжаем жить дальше. На этом я завершаю наш расклад. Если информация, полученная, была вам полезна, во благо, поставьте лайк, напишите комментарий, поддержите это видео, поделитесь им или поддержите донатом. Если есть у вас личные просьбы, пишите в Telegram. А я на этом завершаю расклад. Пусть все хорошее исполняется. Пускай эта информация будет вам во благо. До новых встреч!